Всем привет, вы на канале Таро Клуб Марго. Давайте посмотрим сегодня наш маленький, но многими любимый расклад «Стучит, гремит». Давайте. Ну что, девчонки, что у нас там стучит? Ох, туз жезлов у нас стучит. Какие-то активные действия собрались предпринимать. Вы или в вашу сторону? Что за энергия? Может, какая-то мужская энергия там возле вас витает? Либо вы собрали все свое мужество для того, чтобы что-то предпринять, решить. Может, новое что-то решили начать? Так что же там стучит в виде туза жезлов в вашу сторону? Ну, может быть, примирение с кем-то из вашего прошлого. А если вы, может быть, в конфликте со своими детьми, ну, мы же здесь разного возраста, да, с вами все девочки. Возможно, это будет примирение с детьми, налаживание взаимоотношений, взаимопонимания. Что еще? Чем у нас там может быть еще туз жезлов? Девочки, ну туз жезлов может быть тузом жезлов. Так что же все-таки он олицетворяет в нашем сегодняшнем небольшом раскладе? Ну, у кого-то это путь, да, дорога, кому-то стало понятно. А для кого-то, наоборот, стало понятно, что шли не той дорогой, понимаете, потому что все рушится, да. Ничего не получается. Возможно, не туда идете, неправильным путем идете, да. Может быть, попутчиков с собой неправильных взяли. Поэтому дорога такая получается скучная, неинтересная. С крючками, да. Ну, что нам тут говорят? Что вырулите, девочки, колесница. Поэтому все равно вырулите. Вот что вам стучит. Ну, давайте, может, нам остальные карты что-то объяснят. Гремит. Рыцарь Пентаклей. То, что долго не происходило, да, или то, что долго тянется так уже. Может быть, наконец-то это разрешится в вашей жизни. Возможно, не было долго у вас энергии, девчонки, на решение какой-то проблемы, выхода не видели, начать что-то не могли, опять же, помириться, да, не могли, познакомиться не могли, вернуть что-то из прошлого, да, вернуться к чему-то в прошлое, а может, наоборот, выйти из прошлого. Ну, хотя у нас тут карта как бы показывает, что все-таки, наверное, больше вернуться. Разломать прошлое также, в принципе, может быть, да, об этом речь. Ну и что, у вас появляется на это энергия, да, долго не могли вы до этого дойти. Дорога была длинная, дорога была трудная. Мы в город изумрудный идем дорогой трудной, да. Почему медленно, девочки? Да потому что, чтобы решить этот вопрос, ну, смотрите, тут многие боялись потерять что-то чисто по материалке, да, чтобы пойти в новое, нужно было обнулить старое. Возможно, при обнулении этого старого огромные потери могли бы быть, финансовые, там, разделы, разводы и так далее, дележки какие-то. Вообще просто отказ от комфортной, от сытой жизни, да, вот так вот скажем, от стабильности. Долго вы во все это собирались, долго вы во все это шли. Ну, и все-таки, наверное, дело касается человека какого-то, от которого нужно уходить, ломать вот это вот прошлое, да, уже стучит вам, уже гремит вам. То пойти в новое, говорят. И не надо бояться нового. Смотрите, там десятка кубков. А то, что вы до этого считали своей десяткой кубков, да, умиротворением, может, семейными радостями, счастьем и так далее. Раз вы оттуда бежать собрались, так такое уж ли это было счастье? Такое ли умиротворение, удовлетворение?
Может, кричат вам уже сверху: девочки, пора что-то менять, пора уже в шестерку мечей, да, топать. Ну, немногие могут еще оторваться от своего прошлого. Но многие уже это дело, назовем так, проработали. Хорошо, что в вашей нелегкой дороге вам дверь откроет? Тут, слушайте, ну опять же выход из какого-то застоя, да, вот зависли в какой-то ситуации и не можете вообще, вот, как говорится, лапкой двинуть, да, вот что-то не пускает, вот решимости не хватает, страх за свое будущее, за материалку в том числе, кому-то, может быть, жить негде, да, если разрушить все свое прошлое. Проблем у каждой из вас много, девочки, если прощаться с прошлым, то, ну, каждую из вас разные какие-то обстоятельства не пускают в новое. Но здесь вот, видимо, перележали, переболели, да, перестагнировали, так скажем, если такое слово есть. Вот. Просто понятно стало, да, что так теряете здоровье, теряете силы, теряете энергию, время теряете. Кто-то уже не только недели или месяцы потерял. Да, еще что дверь откроет? Здесь еще как подсказка некоторым, девочки, если была долгая, изнурительная, затяжная болезнь, вы из нее выходите. То есть есть шанс выкарабкаться. Опять же, быть может, попрощавшись с прошлым. Ну, а для кого-то прошлым это просто может быть действительно долгая, изнурительная болезнь. Но это не у многих. В основном здесь все-таки выход из прошлого, выход из прошлых отношений. Наконец-то вспомнили, что вы у себя есть. Вам тоже захотелось девятки кубков, правда, девочки? Исполнение желаний и жить тоже как-то радуясь жизни, а не просто день прошел и хорошо. Завершить со старым. Вот она, четверка мечей, вот она, четверка мечей. А старая, ненужная, отжившая в вашей жизни, это именно вот это вот, ну, застой вот этот, вот, понимаете, застой. Ну, для кого-то, может, вы могли считать этот застой периодом покоя, да, какого-то. На самом деле ничего никуда не росло за это время. Не росло, потому что только планировали, да. Ничего не менялось, потому что только в голове это все было. Вот я, наверное, надо мне по-другому как-то жить. Вот мне, наверное, надо как-то уже оставлять все это в прошлом. То есть вот это вот на уровне планов так и оставалось. Двойка жезлов, потому что она у нас всегда про бездействие. Это даже 100 раз принятые решения, но ни разу не воплощенные в жизнь эти решения. Потому что нет действий по этой карте, только планы. Нежелание, невозможность, нехватка силы воли, да, чтобы сделать этот выбор. Ну и что успокоит ваше сердечко? Ну что, ваша восстановленная энергия, во-первых. Кто-то в связи со всеми этими делами все-таки прямой наводкой пошлепал в эзотерику. Ну что ж, ладно. Ну, будьте аккуратнее, потому что у нас сейчас каждая вторая норовит в ведьмы пойти, девочки. Ну, это же, конечно же, ваш выбор, правда? Но, наверное, помнить надо про одно замечательное условие. Не навреди себе и другим. Так что те, кто пошли, ну, удачи, счастья вам. Да, коль зашла у нас речь про королев жезлов, двум королевам жезлов, тварюшкам таким, привет передаю сейчас. Ну и ждите привета от меня, пока он до вас долетит. Ловите. Всех остальных это не касается. Те, кто должны были это услышать, они услышали. Это я двум тем, которые себя там охрененными ведьмами возомнили. Слушайте, а у кого-то наоборот здесь. Знаете, сегодня вот на раскладе найдутся девочки, да, которые наоборот наделали косяков, наделали бед в своей жизни именно вот
Вот именно вот теми самыми эзотерическими делами, практиками, да, то есть вот здесь все в цвет собралось. У нас королева жезлов, жрица, у нас маг тут. То есть те, кто себе навредили, что разочаровались в этом, а что так, девочки? Ясно кое-что, да, вам стало. Что желания выполняются, а потом после них полная задница. Ну, видимо, только это и успокоит ваше сердце, да? Ну что, остаетесь переосмысливать все то, что натворили? Это тоже не ко всем относится. Так что здесь может быть и такое, да, у нас. Кто-то прощается со своим прошлым, наконец-то увидев правильную дорогу, да, и получив возможности двигаться к мечте, к своей, там, к исполнению желаний, да, к достижению целей. Кто-то у нас наоборот всеми силами стремится обратно в прошлое. То есть считая, что впереди ничего не может быть хорошего, только там, где-то там все самое лучшее и было. Ну, собственно, и как тот рак пятитесь назад. Ну, что делать, девочки, это тоже ваш выбор, правда ведь? Кто-то все-таки набрался смелости. И вы поняли, девочки, что то, что было с вами раньше, оно и не было счастьем. Вам только так казалось. Что таким счастья не бывает. Наконец-то вот это вот медленное выкарабкивание из своей вот этой четверки мечей, из этого депрессника, да, из этой ситуации, когда руки опускаются, когда делать ничего не хочется, когда вот просто лежала бы и лежала, сидела бы и сидела, когда вот, ну, совсем ни до чего дела нет. Ну и здесь тоже как бы двойственная, да, такая позиция. Кто-то попробовал ведьмой побыть и уже наполучали по загривку. Поздравляю вас. Даже к кому-то осознание пришло, что ай-яй-яй, так делать нельзя. Ну что, а-та-та, да, вам устроили высшие силы. Печально, конечно, что вы это все через кризис осознали и поняли, что магия дело такое, с которым не шутят. Впрочем, как и обычная манипуляция, какие-то интриги, да, во зло кому-то, во вред кому-то. То есть кто-то просто разочаровался своими не очень экологичными способами по достижению целей. И угомонился в конце-то концов. Ну вот, чье-то сердце успокоится именно вот пониманием того, что плохо вести себя нельзя. За это по попе больно надавать могут. И не только по попе. Но кто-то наоборот в результате всего этого накопил сил, энергии, да. Ну и высшие силы вам в помощь, девочки, если вы будете и собираетесь творить добрые дела. Страшно, да, вам немножко. И тем, и другим страшно. И тем, которые уже попробовали, ну, видимо, во вред людям. И тем, кто только собирается с искренними намерениями. И тем, и другим страшно. Здесь все-таки предупреждение, девочки, тем, кто творил разные гадости, что наказание ваше еще продлится какой-то период времени. Тоже что-то понять, осознать должны. Хотя, как вам кажется, уже все поняли, может, даже раскаялись. Знаете, вот такое будет ощущение у вас, девочки, которые уже понатворили бед, там, скажем так, полезли в магию, не понимая, куда лезете. Может, и не было у вас злых намерений, ну, если вы выбрали, там, я не знаю, близких людей, друзей, подружек, там, да, своих, еще кого-то, как тренировочную площадку для магии, здесь еще долгое время вы будете жить как будто в паузе, как будто зависшие, как будто подвешенные, понимаете? Но это тоже, как ни странно, успокаивает ваше сердце. Может, для этого вам и дают эту паузу, чтобы подумали, с фонарем походили по отшельнику, да? Чтобы до вас дошло, чтобы все прояснилось в головушке. Ну, не дадут вам тут буйно действовать. Не дадут.
Сегодняшний расклад все-таки, с одной стороны, да, девочки, вам, ну, как бы подсветил, да, дорогу, что все, не бойтесь оставлять старое, идите в новое. Ну, и также строго-строго пальчиком погрозил тем, кто свои там какие-то возможности употребил, может быть, во вред другим. Вот такой сегодня у нас расклад был интересный. Просто еще бы хотелось спросить, конечно, вот есть ощущение, что незаконченный расклад. Все-таки остальным-то всем сердце чем успокоится? У остальных, у всех точнее. Ну, для тех, кто себя ищет в эзотерике, девочки, ну, здесь пока вы себя не совсем, может быть, нашли, да, давайте так скажем. Не совсем, быть может, нашли, то есть вы еще мечетесь, вы в поиске, ваше это не ваше. Я так скажу, наверное, да, если ваше, то вы даже задумываться не будете, что оно ваше или не ваше. А если уж оно не ваше, то вот и будут сомнения в вашу голову грызть. Побольше духовности, быть может. Либо ищите учителей. Ну, а если все-таки не имеющие люди вот к эзотерике никакого отношения, тогда что? Тогда ваша трезвая голова успокоит ваше сердце. Ну и повлечет за собой перемены. Думайте, прежде чем поскандалить. Думайте, прежде чем, там, я не знаю, в войну в какую-то ввязываться. В ту или иную. Королева жезлов, королева жезлов. Потому что безобидная перебранка иногда может закончиться магической войной, действительно. Я не знаю, почему сегодня уклон такой магический, хотя в руки даже не взяла никакую колоду такую. Вот сегодня мне прям идет откуда-то, лезет, что здесь надо предупредить. Но, видимо, это связано и со мной лично, ну и, видимо, всем остальным. Сегодня пытаются тут передать через меня, что думайте, прежде чем делать. Холодная ваша голова. Чтобы не было никакой двухсмысленности, понимаете? Чтобы вы четко осознавали, что вы делаете по тузу мечей. И еще подумайте, нужны ли какие-то войны. Может быть, они совершенно бессмысленные, которые вас вымотают. Вот я сегодня пытаюсь, да, вот эту вот четвертую кучку рассмотреть без уклона в эзотерику, но у меня не получается, не очень. Наконец-то хоть что-то ответили. Так, девочки, здесь сердце ваше успокоит, что, ну, у кого-то блудный ваш вернется обратно домой, обратно в семью, определиться с выбором наконец-то, начнет как-то активно действовать в вашу сторону. Вот что успокоит ваше сердце. Ну, теперь уж точно все. Так что вот. Жду ваших комментариев, лайков, подписок. Хотя я не люблю об этом просить. И сами знаете, да, кто давно со мной, что я крайне редко об этом говорю. Приглашаю вас на личные расклады. Я понимаю, что многие не могут найти, да, вот в информации о канале, либо в сообществе канала мой контактный телефон. Ну, придется мне, видимо, вот оставлять в первом закрепленном комментарии под видео. И еще просьба к тем, кто все-таки увидит мой телефон, да, найдет и решит обратиться ко мне за личным раскладом. Просьба не звонить, а писать, пожалуйста. Ну и все на этом, собственно. Всем пока.